Кася Абрамова, следователь Субаханского суда Российской Федерации по Республике Кася Моисеева, защитника адвоката Шевцова Кириленко, обвиняемого Козырева, рассмотревать передом судебных знаний постановление о возбуждении присудных ходатайства продления срока содержания под стражей в отношении Козырева Петра Георгиевича, родившегося 11 апреля 1997 года в селе Кирсана Камбратского района Республики Молдова, гражданина Российской Федерации с юридическим средним специальным образованием, холостого, детей, не имеющего, работающего в современной диагностической системе, территориальным представителем, являющегося ее учредителем ООО «Витамин», зарегистрированного по адресу Красноярский край, город Лисицеберск, улица Привокзальная, 9-2, проживающий по адресу Республика Кася, город Абакановцы, авиаторов 1058, судимого обвиняемого в совершении преступления, предусмотренного частью 4 статьи 159 Уголовного кодекса Российской Федерации установил. Следователь по особо важным делам Следственного управления Следственного комитета Российской Федерации по Республике Кася, согласие руководителя Следственного управления Следственного комитета Российской Федерации по Республике Кася Рыщукина обратился в Абаканский городской суд с Республики Кася с ходатайством продления срока содержания под стражей в отношении обвиняемого Кузовина на 3 месяца, а всего до 5 месяцев, то есть по 27 мая 2017 года. Ходатайство мотивировано тем, что срок содержания под стражей Кузовина истекает 27 февраля 2017 года, однако он недостаточен для окончания предварительного следствия в связи с необходимостью производства следственных процессуальных действий, в частности допросов свидетелей проведения учетных ставок между свидетелями фирмы ОТЛ, «Витамин», ФЦК, Альфа, ФДС, ФДСМ по всем контактам контрольным фирмам требовать банков выписки по расчетным счетам выяснить криминального досуга, счет признать допросить в качестве потерпевших представителей ФМС России, ФМС Республики Кася, допросить представителей фирмы «Набурек», которые подавали заявки на участие в аукционах, однако по результатам конкурса аукционов с ними не были заключены контракты. КГБУ Сабаканская МКТБ, ГБУ СРК Ташибский ЦГБ, ГБУ СРК Арцкийский МГ, ГБУ СРК Базильский ГБ, ГБУ СРК Зеленогорского Черемушки, допросить главных врачей, заместителей специалиста, заказчик по аукционному на закупку ремонтной пленки, осмотреть оборудование, изъять документы, получить заключение назначенных судебных экспертиз и ознакомить заключение экспертизы обвиняемых Бузова, Гитера, Рукина, Бузова, Казаченко, Кузареву, Косуева, Лашкова, Ковалеву. Осмотреть и произвести анализ изъятой аукционной документации, которая произвела на приобретение товаров ГБУ сам проведение комплексных следственных действий и оперативно-розыскных мероприятий, направленных на дополнительный сбор доказательств по уголовному делу. Выполнение указанных следственных действий потребует не менее 3 месяцев. В ходе предварительного расследования была изучена личность обвиняемого Кузова Петра Георгиевича, который зарегистрирован по адресу Красноярский край, Лисицеберск, Привокзальная, дом 9, квартира 2, фактически проживал по адресу Республики Кася, Субаканский район Теплички, строительная 32, холостное живение детей, не имеет ранее судебного учителя врача, нарколога, психиатра, не состоит работой территориальным представителем современной диагностической системы, является учредителем ООО «Витамин». Учитывая данные личности Кузарева, возраст, состояние здоровья, семейное положение, а также то, что он обвиняет в совершении корыстного преступления, относящейся к категории тяжкие преступления, за которые предусмотрено наказание лишения свободы на срок свыше 10 лет, основная тяжесть совершенного преступления с целью избежания уголовной ответственности, Кузарев может скрыться от трудного следствия суда. Кроме того, при решении вопроса продления срока содержания под стражей обвиняемый Кузарев имеет существенное значение факт осуществления обвиняемой преступной деятельности в составе организованной группы, между которыми имеются противоядия, которые в настоящее время не устранены из-за особой сложности расследования данного уголовного дела, его многоэпизодности совершения преступления, условиях неочевидности и группы лиц, в том числе и лиц, имеющих значительный опыт работы в органах государственной власти, обладающих специальными знаниями, позволяющими осуществить совершенное преступление. Кроме того, сбор доказательств по уголовному делу на настоящее время не окончен. В связи с чем имеется основание полагать, что Кузарев может воспрепятствовать установлению истины по делу, оказывать воздействие на свидетеля, склонение к изменению показаний, даче ложных показаний, находясь вне изоляции от общества, владение информацией о личности свидетеля, а также может применять меры к сокрытию или уничтожению доказательств похищенных денежных средств местонахождения, которые в настоящее время в полной мере не установлены. Перечислены выше обстоятельства, которые учитывались при избрании меры пресечения Кузарева в виде заключения под стражу в настоящее время нет. Орган предварительного следствия рассматривался вопрос применения Кузарева меры пресечения, связанной с заключением под стражу. Однако, учитывая обстоятельства дела, орган следствия пришел к выводу о невозможности избрания Кузарева наиболее мягкой меры пресечения, в связи с чем имеются основания для продления в отношении срока содержания под стражей. Судебное заседание следователь Моисеева поддержал заявленное ходатайство. В основании ходатайства привело доводы, изложенные постановление, пояснив, что обвиняемый может скрыться от органов предварительного следствия, может оказать давление на свидетеля, также уничтожить доказательства по делу, просила продлить срок содержания под стражей на 3 месяца на суда. Прокурор отдела прокуратуры Республики Кася Абрамова ходатайство поддержал. По основанию изложенного следователем просила удовлетворить, поскольку основания, послужившие для избрания меры пресечения, в настоящее время не изменились, она не отпали. Обвиняемый Кузарев возражал против продления меры пресечения в виде заключения под стражу, поскольку он не причастен к инкриминируемому деянию, не имеет намерения скрываться, оказывает давление на участников уголовного производства. Непонятно, в чем он обвиняется, с его участием не проводятся следственные действия. Защитники адвоката Шевцов и Кириленко просили отказать в удовлетворении ходатайства следователя, поскольку доводы следователя приведенных ходатайства являются необоснованными, неподтвержденными представленными материалами, так же, как и не подтверждается причастность Кузарева к инкриминируемому деянию. Заключение под стражей в качестве меры пресечения может быть применено в отношении подозреваемого обвиняемого в совершении преступления, предусмотренного статьями 159,
159 прим. 6 Уголовного кодекса раскрытия совершения преступлений предусмотрено статьями 159-159 прим. 6. Если эти преступления совершены в сфере предпринимательской деятельности, согласно предъявленному козырю обвинению, органы предварительного расследования не применяют содеяния именно в сфере предпринимательской деятельности. Справки оперативных сотрудников представлены с нарушением требований закона. Просили изменить меру пресечения на домашний арест. Выслушав мнение сторон, представленный материал, суд приходит к следующему. 28 декабря 2016 года Следственным управлением Следственного комитета Российской Федерации по Республике Хакасия возбуждено уголовное дело номер 823-132 в отношении Бузова, Гитера, Рукина, Милузова, Розаченко, Козыря, Косова, Ложкова не установлен вниз по части 4 статьи 159 Уголовного кодекса респирации, а также в отношении Бузова по части 6 статьи 290 Уголовного кодекса респирации. 11 января 2017 года Следственным управлением Следственного комитета Российской Федерации по Республике Хакасия возбуждено уголовное дело номер 848 в отношении Бузова по признакам преступления, присмотренной части 6 статьи 290 Уголовного кодекса респирации. 15 января 2017 года Следственным управлением Следственного комитета Российской Федерации по Республике Хакасия возбуждено уголовное дело номер 848-201 в отношении Казаченко по признакам преступления, присмотрено части 6 статьи 290 Уголовного кодекса респирации. 15 января 2017 года Следственным управлением Следственного комитета Российской Федерации по Республике Хакасия возбуждено уголовное дело 848-202 в отношении Милузовой. 26 января 2017 года уголовное дело номер 823-132, 848-300, 848-201, 848-201, соединено производство уголовного дела письменный номер 823-132. 13 февраля 2017 года срок предварительного расследования по уголовному делу продлен до 5 месяцев, то есть до 28 мая 2017 года. В этом восстановлении отражены сведения о том, что по уголовному делу привлекается в качестве обвиняемых Бузов, Гитер, Козыря, Ложкова, Рокин, Казаченко, Милузов, Рукосуев, Ковалев. Произведено обыск служебных жилых помещений, допрошенный ряд свидетелей, осмотрены признанные вещественными доказательствами, изъяты предметы и денежные средства, назначены экспертизы, наложены аресты на движимое и недвижимое имущество обвиняемых. 28 декабря 2016 года в 11 часов 30 минут порядка 91-92 Уголовного процессуального кодекса Российской Федерации задержан Козырь. 28 декабря 2016 года Козырь допрошен в качестве подозреваемого. 28 декабря 2016 года Козырь предъявлено обвинение в совершении преступления, предусмотренного частью 4 статьи 159 Уголовного кодекса Российской Федерации. В этот же день он допрошен в качестве обвиняемого. 29 декабря 2016 года в отношении Козыря Баканским городским судом избрана мера пресечения заключения по стражу сроком на 2 месяца, то есть по 27 февраля 2017 года. При этом, не предрешая вопросов виновности, оценки доказательств, суд на основании представленных материалов приходит к выводу наличия органов предварительного расследования сведений, подтверждающих возможность подозрения в причастности Козыря к инкриминированному деянию. Представленный суду данных достаточно на признание обоснованного заинтересованного органа предварительного следствия подозрения к инкриминированному Козырю деянию. Согласно части 2 статьи 109 Уголовного процессуального кодекса, в случае невозможности закончить предварительное следствие, при отсутствии оснований для изменения или отмены меры пресечения, срок содержания по страже может быть продлен до 6 месяцев. В соответствии с частью 1 статьи 110 Уголовного процессуального кодекса респирации мера пресечения отменяется, когда не отпадает необходимость, или изменяется на более строгую или мягкую, когда изменяются основания, послужившие для избрания меры пресечения, предусмотренной статьей 97 и 99 Уголовного процессуального кодекса респирации. При принятии решения суд учитывает все данные личности обвиняемой, доводы сторон, сообщенных судьям, станет однако каких-либо данных о том, что отпала необходимость в избранной отношении обвиняемого Козыря меры пресечения и заключения по стражу, а также о том, что изменились основания, предусмотренные статьей 97 и 99 Уголовного процессуального кодекса респирации, которые учитывались при избрании данной меры пресечения, из материала дела не усматривается. Необходимость продления указанной меры пресечения мотивирована следователем в судебном здании в его постановлении. Суд учитывает, что в судебном здании представлено отвечающее требования закона ходатайства руководителя следственная группа следователя по особо важным делам Следственного управления Следственного комитета Российской Федерации по Республике Хакасия Бакмина о продлении срока содержания обвиняемого под стражей, а также необходимый материал, подтверждающий изложенные в ходатайстве доводы. Ходатайство составлено полномочным лицом, руководителем следственной группы производства, которая находится уголовное дело, в рамках возбужденного уголовного дела, установленные законом сроки согласия соответствующего руководителя следственного органа. При принятии решения суд учитывает данные личности Козыря, его состояние здоровья, род занятий, семейное положение, наличие места регистрации, а также место жительства в городе Абакане, семьи и данные личности обвиняемого. Как следует из представленного материала, Козырь обвиняет в совершении преступления на человеческой категории тяжких преступлений, которые по версии органов предварительного следствия совершено в организованной группы, учитывая сведения о личности обвиняемого, знакомства с свидетелями, а также принимаем внимание стадии расследования уголовного дела, по которому органы предварительного следствия не окончено по доказательств. Поэтому в настоящее время изменения в отношении обвиняемого меры пресечения содержания по страже на более мягкую, не связанную с изоляцией от общества, в том числе домашний арест в настоящее время невозможно, так и в случае нахождения на свободе. Не исключена для него возможность скрыться от следствия суда, оказать воздействие на свидетелей с целью изменения показаний, уничтожить доказательства и вероятность наступления этих обстоятельств не может быть предупреждена применением наиболее мягкой меры пресечения. Доводы защитников о том, что заключение по стражу в качестве меры пресечения может быть применено в отношении подозреваемого обвинения в совершении преступления, предусмотренных статьями 159-159-6 Уголовного кодекса респирации, суд во внимание не принимает, поскольку в соответствии с частью 1 прим. 1 статьи 107 Уголовного процессуального кодекса респирации заключение по стражу в качестве меры пресечения не может быть применено в отношении подозреваемого обвинения в совершении преступления, предусмотренных статьями 159-6 Уголовного кодекса респирации, если эти преступления совершены в сфере предпринимательской деятельности. Сведения о совершении инкриминированного Козыря преступления в сфере предпринимательской деятельности суду не представлен. Срок содержания по страже Козыря установлен постановлением Баканского городского суда 29 декабря 2016 года, истекает 27 февраля 2017 года. Он недостаточно для выполнения запланированных следственных процессуальных действий, направленных на окончание предварительного расследования и направления уголовного
прокурору в соответствии с процессуальными сроками, установленными для этого законодательства, в связи с чем суд приходит к выводу о необходимости его продления в соответствии с требованиями статьи 109 Уголовного кодекса респирации. Изложенные обстоятельства свидетельствуют невозможность применения в отношении обвиняемого более мягкой меры причин с учетом стадии расследования подтверждает необходимость продления срока содержания под стражей обвиняемого на срок предварительного следствия. При рассмотрении вопроса о продлении меры пресечения суд не вправе вторгаться в оценку доказательств виновности лица, в связи с чем доводы обвиняемого защитников не согласен с предъявленным им в настоящем судебном заседании судом на оценке суда не подлежат. Доводы стороны защиты о непроведении с обвиняемым следственных действий не свидетельствуют с учетом пояснения следователя, с учетом представленных материалов о непроведении таких по уголовному делу. Производство предварительного расследования по уголовному делу не сводится только к проведению следственных действий, только с участием обвиняемого. Суд считает ходатайство следует законному постановлению подлежащему удовлетворению доход основным для избрания отношений обвиняемого и наиболее мягкой меры пресечения, в том числе домашнего ареста, поскольку иные меры пресечения помимо не смогут обеспечить цели, для которых в отношении обвиняемого была избрана мера причины. Каких-либо сведений о невозможности содержания обвиняемого под стражей, в том числе по состоянию здоровья, суду не представлено. На основании изложенного руководства частью 2 статьи 109 Уголовного кодекса респирации постановил продлить срок содержания под стражей обвиняемого Козыря Петру Георгиевичу, родившегося 11 апреля 1988 года в селе Кирсаново Камрадского района Республики Молдова, упражняя респирацию на 3 месяца, 0 суток и всего до 5 месяцев, 0 суток, то есть по 27 мая 2017 года, включительно содержание в СУЗУ 2 в офисе России по Республике Хакасия. Постановление может быть обжаловано полностью в Республике Хакасия в течение 3 суток с огнем вынесения через Абаканский городской суд. Постановление подписано судьей. Кроме того, обвиняемым разъясняется, что в случае подачи апелляционной жалобы в суд апелляционной инстанции вы вправе заявить ходатайство о своем участии в суде апелляционной инстанции, также вы вправе заявить ходатайство об участии защитников, с которыми заключено соглашение, а также вправе ходатайствовать об участии защитника, который осуществляет защиту по назначению. Также участникам процесса разъясняется право, что в случае пропуска апелляционного обжалования по уважительной причине лица, имеющие право обжаловать принятое судом решение, вправе ходатайствовать перед судом, постановившим, вынесшим судебное решение о восстановлении пропущенного срока. Также участникам процесса разъясняется право на ознакомление с протоколом судебного заседания и подачи на него замечаний, о чем может быть подано письменное ходатайство в течение 3 суток со дня окончания судебного заседания. Также участники процесса вправе подать свои замечания в течение 3 суток со дня получения копии протокола судебного заседания. Также участники процесса вправе знакомиться с материалами, представленными в суд. Постановление понятно? Постановление понятно? Срок обжалования понятно? Судебное заседание является закрытым.